На днях в Беляевке собрались все представители местных и областных организаций Аграрной партии Украины. Несмотря на рабочий день, на встречу пришли и жители Беляевки. Сегодня Аграрная партия для большей части людей остается единственным направлением, в которое действительно хочется верить. Аграрная партия – это не партия-однодневка, которые появляются перед выборами, как грибы после дождя. Это партия со своей историей и репутацией. А главное – символ Аграрной партии Украины – это наша родная земля. Тот единственный Единственный и мощный импульс, который в условиях затяжного экономического кризиса помогает выжить не только сельскому жителю, но и малому и среднему бизнесу. Поэтому Беляевка сегодня была своего рода центром региона, куда на встречу с активом партии приехал и их лидер Виталий Скоцик. В залі забралось більше 500 чоловік. Першим перед виступаючими виступив лідер Аграрної партії України. Наша конкурентна перевага дана нам Богом і природою. Це земля, це природа, це той клімат, який в нас є, і це наші люди. І ми на сьогоднішній день прийшли до того етапу, де ми чітко розуміємо, у нас немає економіки, у нас немає промисловості, у нас немає доріг. Ми втрачаємо людей сотнями тисяч за рік. Сьогодні продивлявся ще раз статистику, я завжди говорю про те, скільки ми втратили за 24 роки, а це вже 10,5 мільйонів. І з 2006 по, 2000, вибачте, з 2010 по 2016 рік ми втратили майже мільйон українців. Тих людей, які померли, їх не стало. На таку кількість зменшилась кількість населення. За два месяца этого года, за сечень, лютый, только на Одессе, количество населения уменьшилось на 1900 людей. При этом уровень занятости трудоспособного населения около 70%, а количество безработных на одно вакантное место составляет 5 человек. Угрожающую статистику можно перечислять бесконечно. Как результат, аграрное производство упало почти на 5%, а экспорт, благодаря которому страна зарабатывает и наполняет казну, упал на 11,5%. Свить сегодня буду экономику таким чином, что 75% того, что вырабатывается, переробляється в Украине, и только 25% может в сировому вигляді поставляться на зовнішній рынок. У нас співвідношення прямо протилежне. 25% ми переробляємо, 75% поставляємо у вигляді сировини на зовнішній ринк. Ми коли презентували в Одесі нашу повну команду 25, перед 25 жовтням на місцеві вибори, презентація була під Воронцовською колонадою. Я вийшов, маючи мікрофон перед собою, дивлячись на той великий елеватор, який ззаду, на Велику Одесу перед собою і всю велику країну на чолі з Одесою. Я говорив Одесі, подумайте, дорогі міські жителі, через цей порт ми кожного року перевалюємо 10-11 мільйонів тонн зерна. Це зерно переїжджає 300 кілометрів і перетворюється з зерна, в крупу, борошно, в біотанол, багато інших речей. За 300 километров люди створюють рабочие места, реальные заработные платы, наполнение местного бюджета и бюджету загальнодержавного. А ведь действительно именно наши два самых масштабных порта осуществляют отправку зерна в другие страны – Одесский и Ильичевский. Но, к сожалению, это все, чем может сегодня похвастаться Украина. Мы давно выпали из мировых транспортных коридоров. И, по сути, кроме сельхозпродукции, больше ничего не изготавливаем. Поэтому подъем государства возможен на сегодняшний день только на той платформе, которую предлагает Аграрная партия Украины. А что такое державный бюджет? Это наши с вами кошты. Это кошты налогоплательщиков. И еще Тетчер сказала, что нема державных коштів. Є наші кошти, і ми їх платимо, нанімаємо чиновникам, і ми повинні справи спрошу, спросити їх, що ви так погано працюєте. І якщо не потрібно, їх потрібно замінювати. І це наша з вами функція. І то наші кошти, нема державних місячних коштів. І на сьогоднішній день. Ми так і продовжуємо жити. Державою управляють люди, які її не люблять, які не, не хочуть тут жити. Це временщики, як ті времені партії, сьогодні середній вік партії, Віталій старший час це приводив примір. 4 роки. І вони всі помирають. Сьогодні, сьогодні дві-три партії, які мають ідеологію, в тому числі і наша. В этом году мы отмечаем 25 лет независимости Украины. Чуть меньше существует на политической арене аграрная партия Украины. Безусловно, за это время была не одна реорганизация. Менялись лидеры и члены партии. Но только не взгляды. Партия как базировалась на развитии села, так и базируется. Тем самым напоминая всем нам о той национальной ценности, которая, пожалуй, служит тем единственным и надежным плечом, которое осталось у независимой Украины. Коли ми пішли на вибори Аграрною партією, то більшість в обласній раді, ми 120 депутатів провели 64 депутати. Це говорило за те, що дійсно аграрники вони востребовані, люди довіряють, вони голосують самі за себе, тому що ми живемо в сільських районах, в Східській аграрній області. І дійсно, як... Никого, как нам поддерживать аграрную политическую силу. В январе этого года Беляевскую районную партийную организацию возглавил Олег Ницевич, благодаря которому была создана мощная структура аграрной политической силы в самом большом районе области. По его инициативе аграрный форум был организован именно в Беляевке. Циллю показати однопартійцям потенціал свого району. Я не знаю, скільки мені Господь Бог дасть ходити по тій землі, але кожен мій крок, кожне моє дихання буде направлено на то, щоб родила земля і накормити людей. Я хочу сейчас слова нашого письменника українського Василя Семененко. Він дуже гарно написав ці слова там в себе на офісі, значить, написав. Там буквально таке короткості. Чужих країв ніколи я не бачив, принад не знаю їхніх окрас та віру серцем щирим і гарячим нема землі такої, як у нас. Діло в тому, що любі, дорогі українці, дорогі друзі, я не знаю, навірно, я ну давайте зробимо так, щоб наша диспільна земля була і щаслива, і родлива, і щоб діти заказували ще всім своїм поколінням, що да дійсно, український народ. и украинская держава самая сильная, самая мощная и самая цветущая и здоровая. Каждый председатель пытался донести достижения своего района, делился с однопартийцами опытом и своими наблюдениями. Кроме того, Аграрный форум – это та идеальная возможность, когда проблемы можно донести до центральных структур, где интересы аграриев лоббирует лидер Аграрной партии Украины Виталий Скоцик. Виталий Стахович, четко, лаконично. Для нас очень важно, что в Верховной Раде, а я уверен, что вы будете там, наша партия будет там. Пункт номер один. Это закон о домашнем виноделии. Это как хотите, понимаете. Но это даст возможность дать сотням тысяч, десятками сотням тысяч рабочих, которые на своих виноградниках работают, начать производить и продавать свое вино. Или по-народному, по-умному, давайте назовите его этот закон, как дерегуляция продажи вина. Это уже игра слов. Следующий вопрос. Государство через не могу жено найти возможность датировать растите, развитие, овцеводства и крупного рогатого скота. Сознательно не говорю свиноводство, птицеводство. Это другие виды кормов, это отсутствие навоза и прочее, прочее. В нашем районе создан благотворительный фонд Кумара Кишала. Он здесь присутствует. Вы знаете, этот фонд – это матери и ребенка. И так, как было сказано, сегодня очень немного болеет и детей, и взрослых, и так далее. Поэтому через этот благотворительный фонд мы оказываем всяческую помощь. И эта помощь оказана, ну, я чтобы не соврал, ну, тысячи, две, три по району получили подобную помощь. Поэтому надо в каждом районе объединиться аграриям и на алтарь Отечества положить и создать такие фонды. Более того, сегодня мы ставим вопрос, чтобы каждый, так сказать, гектар земли, который есть, чтобы в сельский совет шло до 50 гривен от, от того человека или от того землеиспользователя. И сегодня это делается в районе, на социальные нужды. Я посмотрела перед началом много молодых людей, обветренных ветрами, загоревших, тружеников. Наша земля всегда славилась величайшим трудом. Беляевский район – один из самых крупных в Одесской области. Но насколько разобщены люди, насколько обозлены. Вот сейчас идет разговор о том, что нужно, чтобы побольше было депутатов в аграрной партии. Их будет побольше тогда, когда на местах организации будут возглавлять люди, которым доверяют. Вот доверили организации Ницевичу, сказали, это человек, это труженик, ему можно доверять. И только тогда сдвинулось что-то с места. Я хочу подчеркнуть, как многодетная мать, у меня болит душа за будущее. Почему? Потому что у нас нет рабочих мест. Потому что те, кто возглавили хозяйство, Возомнили себя по нами, а не хозяевами, до тех пор, пока на местах не будет тех, кто болеет за свою землю, порядка не будет. И действительно, побольше бы таких инициативных людей тружеников, по-настоящему любящих свою землю, свою страну. Но только не в этом районном зале, а в зале Верховной Рады Украины. И тогда наше государство с легкостью преодолеет искусственно затянувшийся кризис и выведет страну на другой уровень с теми показателями, которых заслуживает наша страна.